Всем привет, с вами Максим. Сегодня я буду обзорить вот такие вот, эти мыльные пузыри и вот такую птичку. Вот такую вот птичку давайте начнем. Для начала у нас будет птичка. Мы ее проверяем. Это какой-то свисток. Птичка, туда набирать воды. А я попробую просто. Она должна свистеть. Давайте попробуем сейчас без воды. О, это не закон. Что так громко? Ого. Это такая птичка. Это вот такая вот птичка. Это самая настоящая птичка. Вот это могу сильнее. Ладно, теперь будем обзорить такие вот мыльные пузыри. Сейчас мы их обзорить. Мы их открываем у нас как в обычных вот такое вот. А там мыло. Я не смогу вам показать, потому что я оборю всю камеру. Вот, тут сначала мы просто макаем, а потом дуем. Ребята, телефон мокрый. У меня телефон мокрый. Лол. Пузырь, нет, наркомания пузырей. Еще раз. Смотрите, я поймаю сейчас дровастый какой. Маленький поймал. Ну как он? Фу. Так. И посмотрите, сейчас будем еще смотреть, наверное, пистолет. Не будешь видео идти минуты. Это самый настоящий пистолет. Опа, на руки вверх. Так, тут есть какая-то перезарядка вот такая открывается. Сейчас мы понюхаем, что там. Фу, вообще плохо. Давайте нюхайте. Понюхайте, очень вкусно. Можно так стрелять, но на самом деле он вот так стреляет. На самом деле не сюда надо нажимать, а вот так вот это вот так сгибается, отпускаете и бам. Еще у нас есть супер очки. Йоу. У нас есть такие вот очки. Сейчас мы их оденем. Ха-ха. У меня все черное, как всегда, от солнца. Ха-ха-ха. И Алина. Здравствуйте. Здравствуйте. У нас есть. Вот тут Алина набор резинок есть. Алинин. Кстати, в этом пистолете вот такая штука вылазит отсюда. А я не знаю почему. И у нас тут мандарин. Все у нас есть. Ешьте. Фу. Все съедено. Сколько маленькая. Так, еще. Куда я камеру? Куда я опустил все синее. А теперь мы включим. Все, теперь у нас все синее. И что-нибудь еще будем смотреть. Это игрушка для Алиски. Я знаю, это очень интересно. Вот такая. Да, веревочку мы привязали, ее не было. Да, вот. У нас был такой простой мячик. Без веревочки. Уберите ее из кадра. Вот такой вот мячик. Кому-то я вот так делаю. Опа. Ай, я не смог это сделать. И что бы еще нам показать для вас? Что мы будем еще показывать? Это супер фиолетовая ручка. Кому нарисовать рожу? Такая фиолетовая ручка. Прикольная. Очень прикольная. Ну, наверное, мы еще будем смотреть. У нас есть кошелек. Мой кошелек. И сейчас посмотрим, что там есть. Какие деньги, какие богатства. 0 рублей. Мы очень богатые. А на самом деле у меня еще есть 350 рублей. На самом деле, это как бы в кошельке почему-то. Также на этом все. Всем спасибо за просмотр. С вами
Максим. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. А мы заканчиваем, мы идем к кошке. А где же кошка? Где мега кошка? Ты видала кошку? Не видала. Где супер кошка? Нет, вы не увидите. Это следующая серия. Сейчас у нас есть. И вот оно что. У нас есть призрак Алиска. Да, кто не знал, у нас же есть кошка. Где-то Алиска. Где Алиска-то? А, вот она. Нет, это не знаю. Ну, а на этом, наверное, будет все. Всем спасибо за просмотр. С вами Максим и, может, Алина. Ставьте лайки, подписывайтесь на наши каналы. Мой канал называется Няшка С. Логично. На своем канале это и говорили. Ставьте лайки, подписывайтесь на наши каналы. Она придет снежок. Всем пока.